Что касается передних крыльев, часто удар приходит в эту часть, в зону стыка бампера и переднего крыла. Визуально определяем сначала геометрию. Если у нас вот эта геометрия уведена, то нужно снимать бампер, соответственно, подтягивать кронштейн внутренний. Ставим сначала геометрию, потом уже работаем по плоскости с повреждениями. Здесь по передним крыльям чаще всего ситуация более, так скажем, простая. Снимаем подкрылок, у нас доступ во все зоны есть. На современных автомобилях часто сейчас вклеен на герметик здесь вот усилитель. Поэтому это тоже нужно учитывать, изначально увидеть и включить в стоимость вот эти все затрудненные, так скажем, ситуации.